Шалом всем вам из Индонезии. Как вы поживаете, возлюбленные во Христе? Уверен, что вы все находитесь под мощным Божьим благословением. Может, кто-то из вас сейчас исполнен радости, а кто-то проходит в жизни испытания. Я призываю вас ни о чем не тревожиться, но продолжать уповать на одного лишь Господа Иисуса. Мы уверены, что хвала и поклонение, а также Слово Божие, которое вы услышите в ближайшие полчаса, принесут нам всем благословение и огромный мир. А теперь, возлюбленные, давайте радостно воспоем нашему Господу песни хвалы. Angkat tanganmu serukan, Engkau yang termulia di bumi di surga, termasyur. Katakan, Engkau yang berkuasa, Engkau yang berkuasa di dalam segala. Ada kuasa dalam nama Yesusku. Kuasa di dalam nama Yesus yang memberikan kemenangan. Haleluya. Namanya Tuhan, menara yang teguh, kota benteng pelindung aku. Allah yang perkasa, Allah yang Dia Bapa yang kekal. Sama-sama gunung batu, Yolopan sama-sama. Engkau yang termulia di bumi di surga, termasyur, perkasa selamanya. Engkau yang berkuasa, Engkau yang berkuasa di dalam segala. Ada kuasa dalam nama Yesusku. Nama di atas segala nama, nama di atas segala nama. Nama yang telah membebaskanku, segala kuasa tunduk kebun, segala kuasa tunduk pada nama itu. Angkat tanganmu, kata Yesus, Yesus Tuhan, segala Tuhan. Nama di atas segala nama, nama di atas segala nama. Nama yang telah membebaskan. Katakan, segala kuasa tunduk, segala kuasa tunduk pada nama itu. Katakan, Yesus Raja, Yesus Raja segala. Yolong sama-sama, come on. Engkau yang termulia
bernyanyilah. Musuh dikalahkan, musuh dikalahkan. Umat jadi bebas. Allah dahsyat. Sekali lagi yuk. Allah bangkit, come on. Allah sambil lompat. Hey, Allah bangkit. Oh, musuh dikalahkan, musuh dikalahkan. Umat jadi bebasan. Allah dahsyat di tempat kudusnya. Boleh tepuk tangan di atas kepala sama-sama. Oh, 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 oh. Gerakkanlah kekuatanmu ya Allah. Tunjukkanlah kuasamu ya Tuhan. Serahkan musuhmu, selamatkan ya Tuhan. Allah kita dahsyat, Allah dahsyat kita. Sekali lagi dari awal, dengan segenap imanmu di hadapan Tuhan. Come on, yes. Gerakkanlah kekuatanmu dan tunjukkanlah kuasamu. Kami percaya Tuhan. Serahkan musuhmu, selamatkan. Allah kita dahsyat, Allah dahsyat di tempat. Sama-sama keluar. Allah bangkit bersorak. Allah bangkit bernyanyi. Dalam nama Tuhan Yesus, musuh dikalahkan, umat jadi bebasan. Allah dahsyat di tempat kudusnya. Sama-sama Allah bangkit. Lompat, come on. Cek, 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 cek. Allah bangkit bernyanyi. Musuh dikalahkan, musuh dikalahkan. Umatnya Allah dahsyat. Sekali lagi sambil lompat lebih tinggi buat Tuhan. Sama-sama. Allah dua tangan. Allah bangkit bernyanyi. Musuh dikalahkan, umat jadi bebasan. Allah dahsyat di tempat kudusnya. Allah dahsyat sama-sama. Allah dahsyat sambil lompat. Allah dahsyat. Lompat lebih tinggi. Allah lebih tinggi. Angkat dua tangan. Allah dahsyat. Sekali lagi. Allah dahsyat di tempat kudusnya. Bisa katakan tidak terbanding Engkau Tuhan. Engkau dahsyat, Engkau luar biasa. Tak terbayang kebesaran-Mu dan tak terbanding Tuhan. Amin. Yesus Tuhan namanya. Segenap jiwa dan pengharapan aku serahkan untuk rencana-Mu. Atasku, boleh angkat tangan sama-sama. Kau kan layak ditinggikan. Sambil lompat, anak-anak muda, come on. Jump, jump, jump. Ajaran Tuhan, agung dan perkasa. Yesus berkemenanganku. Ayat berkuasa, kau memerintah.
Angkat tanganmu sama-sama. Hanya Kau yang layak ditinggikan. Lompat yuk sama-sama. 1, 2, 3, come on. Ajaib Tuhan, yeah. Kau sumber kemenanganku, layak berkuasa. Kau memerintah Tuhan. Katakan Yesus. Yesus Kaulah Raja mulia. Cek, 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 cek. Sama-sama di hadapan Tuhan. Hanya Kau yang layak ditinggikan. Hanya satu nama yang kami tinggikan di tempat ini. Sekali lagi sama-sama katakan. Hanya Kau yang layak ditinggikan. Yesus namanya. Come on. One. Yeah. Tuhan. Boleh angkat tangan sama-sama yuk. Sumber kemenanganku, yang berkuasa memerintah selamanya. Yesus. Oh, bagi buat Tuhan. Agung dan perkasa. Sumber kemenanganku, kuasa Engkau memerintah. Yesus. Yesus Kaulah Raja mulia. Haleluya. Raja mulia. Теперь настало время послушать Божие послание, которым с нами поделится его слуга, пастор Ника. Пусть послание, которое мы услышим, приведет нас в повседневной жизни. Pegang tanganku, Bapa, ku rindu selalu berada dekatmu, melihat senyummu, Bapa, ku mengasihi. Hadiratmu membawa kesembuhan bagiku. Hadiratmu membawa kesembuhan. Слепой попрошайка из Иерихона Вартимей услышал о Господе Иисусе Христе. Он услышал о том, что Он исцелял. Он услышал о том, что Иисус совершил много чудес и заботился о бедных. Вартимей поверил в то, что Господь Иисус Христос сможет исцелить его. Люди не способны сделать это. Когда Иисус проходил через Иерихон, то поднялся шум, потому что большая толпа следовала за Иисусом. Итак, нищий Вартимей задал вопрос людям, из-за чего началась шумиха. Они ответили: тот самый Иисус идет через Иерихон. Незрячий Вартимей ожидал этого момента. Он очень хотел познакомиться с Иисусом. Вартимей начал кричать: «Иисус, сын Давида, помилуй меня! Иисус, сын Давида, помилуй меня!» Он надоел толпе своими криками, поэтому они запретили ему кричать. Но неотступный Вартимей продолжал и продолжал кричать Господу Иисусу Христу: «Иисус, сын Давида, помилуй меня!»
Смотрите, Вартимей кричал так громко, потому что он верил, что наш Господь Иисус Христос хотел и мог исцелить его от ужасной слепоты. Его крик остановил Иисуса. Иисус начал искать кричавшего среди собравшихся, и он сказал людям: «Позовите его». Люди, запрещавшие Вартимею кричать, позвали его и сказали: «Ободрись, встань, он зовет тебя». Вартимей тут же вскочил и начал осторожно шагать. Он подошел к Иисусу. Затем Господь Иисус спросил его: «Что ты желаешь, чтобы я сделал для тебя?» Вартимей ответил Господу Христу: «Рави, я хочу прозреть». «Рави, я хочу видеть». Иисус сказал Вартимею: «Иди, твоя вера исцелила тебя». Вартимей тут же исцелился, и к нему вернулось зрение. То, что Господь Иисус сделал для Вартимея, было необыкновенным чудом. Лишь только один Иисус мог сотворить такое. Секрет исцеления Вартимея заключался в том, что он верил. Ya Tuhan, ku percaya, aku percaya, lewati lembah air mata, aku percaya, firman-Mu ya dan amin, aku percaya, kenangan sudah Kau jamin, aku percaya, kenangan sudah Kau jamin, aku percaya. Вартимей верил в готовность Иисуса вернуть ему зрение, готовность и способность. Когда Вартимей пришел к Иисусу, то первым делом он выбросил свой нищенский плащ. Это означает, что он был готов переменить свой образ жизни. Он начал шагать с осторожностью, потому что он не видел, и он пришел к Иисусу. Ему было непросто прийти к Нему, но у него было огромное желание познакомиться с Ним. Это относится и к нам. Если вы хотите исцелиться, то главное условие для этого такое. Вам необходимо поверить в Иисуса Христа, поверить в то, что Он хочет и может восстановить ваше здоровье. Во-вторых, примите твердое решение оставить ваш сегодняшний образ жизни. Я имею в виду, что вам нужно покаяться во всех сделанных вами грехах. В-третьих, вам надо прийти к Господу Иисусу Христу, несмотря на то, что перед нами стоят препятствия, мешающие прийти к Иисусу. Нам нужно принять твердое решение познакомиться с Ним. Я верю в то, что если вы сделаете это, то вы так же, как и Вартимей, переживете необыкновенное чудо в своей жизни. Вы обязательно исцелитесь. Datang melawan seluruh bumi bagaikan gelombang membawa kesembuhan, yang lemah dikuatkan, yang miskin diperkaya, mujizatnya dinyatakan sekarang, yang lumpuh kan berjalan, yang buta kan melihat, perbuatannya ajaib atas kita. Hey, soraklah, haleluya, pujilah namanya. Soraklah, haleluya, Tuhan Yesus ajaib. Soraklah, haleluya, pujilah namanya. Soraklah, haleluya, Tuhan Yesus ajaib, Tuhan Yesus ajaib,
Я расскажу о служении исцеления, которое дал мне Бог. 8 августа 2006 года я провел первое собрание исцеления и пробуждения в Бандунге. Я очень сильно нервничал, потому что я служил так первый раз. Ночью, перед началом собрания исцеления и пробуждения, я спросил Господа: «Бог, о чем мне проповедовать завтра?» Примерно в 3 часа по полуночи Господь Иисус сказал о Вартимее. Он повторил это 2 раза. Приближалось время служения, и когда я вошел в здание, я удивился, я испугался и начал нервничать, потому что в зале собралось много больных. Я увидел много инвалидных колясок. К моему удивлению, там были и люди на больничных кроватях. Собрание началось с молитвы и поклонения. Когда настала моя очередь выйти к кафедре и проповедовать, внезапно я забыл, о чем я хотел говорить. Потом Бог напомнил мне о том, что Он сказал мне в 3 часа ночи о Вартимее. Итак, я проповедовал только о нем. Это продолжалось 5 или 6 минут. Это была самая короткая из моих проповедей. После этого Бог побудил меня попросить больных людей выйти вперед, чтобы за них помолиться. После того, как те, кто болел, вышли вперед и за них помолились, Господь Иисус Христос побудил меня сделать опрос этих исцеленных. Я так удивился, когда услышал это. Я запаниковал и сказал моему Господу Богу то, что говорить не следовало. «Господи, а что, если никто не исцелился?» Я сразу же понял, что я сказал глупость. Я покаялся и сказал Богу другое: «Боже, если в зале исцелилось только 3 человека, то это будет настоящим чудом, и Твое имя прославится». Так что же случилось? А случилось то, что я пережил описанное в первом послании к Коринфянам. Павел написал: «Не видел того глаз, не слушало ухо, и не приходило то на сердце человеку, что приготовил Бог любящим его». Я увидел многих, которых исцелил Бог. Слепые прозрели, хромые начали ходить, а глухие слышать. Когда я увидел это, я начал плакать. До сих пор Бог постоянно напоминает мне о том, что тот, кто исцеляет, тот, кто восстанавливает, и тот, кто совершает необыкновенные чудеса, это Господь Иисус. После этого собрания исцеления Господь сказал: «Ты поедешь в города, в которые я направлю тебя». Господь сказал мне: «Когда ты приедешь в город, то собери местные церкви и попроси их привести бедных людей, больных людей и тех, кто потерял надежду в этой жизни, потому что я исцелю их. Я собираюсь исцелить этих людей». Слава Господу за то, что в августе прошедшего года прошло уже 13 лет после того, как я провел 318 собраний исцеления и пробуждения. После 300-го собрания пробуждения, проведенного в Барабудуре, я видел по Божьей милости, как Господь Иисус Христос исцелил тысячи людей. Это было на поле или по пути домой, куда они так спешили попасть. Они исцелялись, смотря передачу. Те чудеса, которые Господь Иисус Христос совершал 2000 лет назад, Он совершает сейчас. Kebajikan kemurahan selalu mengikutiku. Ku puji, ku sembah Kau Tuhan. Ku puji, ku sembah Kau Yesus. Я хочу помолиться о вас. Кто из вас нуждается в исцелении? Поднимите руку. Я помолюсь о вас.
Saya berdoa untuk saudara. Господь, Ты видишь этих Kau melihat людей, tangan-tangan yang они terangkat, нуждаются в исцелении. Mereka memerlukan Одним нужно kesembuhan. исцеление Baik тела, kesembuhan secara fisik другим души, потому что maupun они mental, испытывают jiwa. Mereka сильное yang sakit давление в своей akibat жизни. tekanan berat yang Им terjadi dalam hidup mereka. страшно, они Mereka смущены mungkin и не ketakutan, знают, что kebingungan, делать. tidak tahu apa yang harus Возможно, у diperbuat. них плохие отношения между Mungkin hubungan dalam семьями keluarga lagi или между sakit, hubungan супругами. suami istri, hubungan orang Возможно, tua они anak. испытывают трудности в Mungkin финансовой ekonomi mereka lagi сфере. sakit, Tuhan. Господь Бог, Keuangan mereka lagi sakit. ответь им и прикоснись к ним. Bapa, Engkau Боже, menjawab. Ты даришь Engkau им menjawab свое mereka. исцеление прямо Dan Engkau saat сейчас. ini memberikan Будьте kesembuhan исцелены buat и mereka. будьте восстановлены Sembuh dalam nama во имя Yesus. нашего Господа Sembuh dalam nama Иисуса Yesus. Христа. Аминь. Мы вместе смотрели передачу «Время исцеления» на протяжении последних 37 минут. Мы надеемся, что, посмотрев эту передачу, каждый из вас получил благословение, которое принесет позитивные перемены в вашу жизнь. Я, Билли, спасибо вам большое. Пусть Господь Иисус благословит всех вас в избытке. Mari angkat kedua tangan sekali lagi. Nyanyi dan bersoraklah bagi. Angkat suaramu. Pujian hormat kuasa bagi Raja. Gunung tunduk, laut bergelora. Mendengar namamu. Ku bersuka. Sudah di rumah-rumah, angkat tanganmu, angkat suaramu, nyanyikan. Selamanya ku kasihi Engkau Tuhan. Tiada janji seperti yang ada padamu. Dengan satu suara nyatakan, nyanyi dan bersorak.